Скажите, пожалуйста, пару слов о Деликат Клининг. Ну, что я могу сказать о Деликат Клининг? Мы очень ответственно относились к вопросу подбора компаний для финального уборки дома после окончания строительства. И, честно говоря, подходим специалисты Деликат Клининга, качественная работа, приятное удивление. Я могу откровенно сказать, что можем мы порекомендовать эту компанию каждому, кто сталкивается с проблемой либо уборки после строительства, либо ежедневной поддерживающей уборки. Спасибо большое. Чтобы у вас все было хорошо. Спасибо вам большое.